Вопрос, который чаще всего звучит, это вопрос, связанный с последствиями повышения минимальной заработной платы. С одной стороны, повышение минимальной заработной платы – это хорошо для рабочих, для работников, которые имели оклады, в том числе в исполкоме, кто знает, в исполкоме оклады не 3 200, в исполкоме оклады у людей – это 1700, где-то так. У городского головы оклад чуть больше 4000 гривен. Вот у меня есть данные по платежам, которые получали работники бюджетной сферы. Ну вот городской голова 6300, замы 5600, начальники отделов 3300, в зависимости от выслухи. 3300, 4, это если большая выслуга, вот здесь выслуга более 20 лет, вот 4000 у человека. Начисление, еще раз повторюсь, это начисление, это не на руки, на руки еще меньше. Вот. Поэтому понятно, что если у кого оклады были маленькие, то это имеет смысл, потому что человек реально получает на руки, если там 800-900-1100 гривен, это конечно за такие деньги выжить невозможно, ну, так как и пенсии, собственно говоря. И в этой связи для людей, которые мало обеспечены, вроде бы это положительный момент. С другой стороны, люди мало обеспечены должны понимать, что с ростом заработной платы у них же теперь вопрос станет о субсидии, потому что у них же растет доходная часть бюджета их семейного. А раз так, тогда речь становится о субсидии. Ну, короче, это палка о двух концах. Ну, а для тех, кто работодатели и для тех, кто является распорядителем бюджетных средств, кто отвечает за работу предприятий, за работу организации учреждений, конечно, это проблема. Вопрос, где взять эти деньги для выплаты. Например, для, я вам повторюсь еще, для заработной платы осветянам требуется дополнительно больше 6 миллионов. Для выплаты заработной платы медикам вот сегодня уже мне показали больше 20 миллионов. При том, что у нас бюджет города всего 100 миллионов. При том, что мы уже отдаем порядка 60 миллионов на медицину на образование 60-70, у нас остается 30, опять все отдать на медицинское образование, то есть у нас вообще не остается денег ни на благоустройство, ни на уборку улиц, там, и вообще о каком там озеленении идет речь, если денег не хватает на заработную плату. Вот такая проблема. Потому что на сегодняшний день особо тех плательщиков налогов, которые должны пополнять бюджеты, мы на горизонте не видим. Ну и кроме того, опять же, с увеличением минимальной заработной платы, теперь у предпринимателей проблемы. Теперь предприниматели, которые старались минимизировать свои, минимизировать доход, налоги, налоговые платежи, все, чтобы вы понимали. То есть людей, которые, предприниматели, которые абсолютно прозрачные, платят все налоги, ну, может быть, и есть где-нибудь, но даже в Америке в тени там где-то 30% по оценкам, у нас где-то по оценкам 60% в тени, но в конце концов предприниматели это делают иногда просто для того, чтобы выжить, у него не хватает денег для того, чтобы просто выжить. Потому что вы должны понять, что в городе в Золотых Водах, да и в Украине в целом, реализация товаров повседневного спроса и не повседневного спроса, она не падает, она не растет, она падает. А раз так, у предпринимателей меньше доходная часть, естественно, им трудно выжить. А с другой стороны, им надо платить теперь зарплаты 3200, единый налог возрастает, плата за землю возрастает, плата за недвижимость возрастает, а как им выжить в этой связи? Это палка двух концов с другой стороны если мы будем снижать налоги у нас будет меньше доходная часть бюджета надеяться на то что в город придут предприниматели с учетом того что у нас маленькие платежи за землю за недвижимость но это тоже такая как бы фикция потому что на самом деле предприниматели заходят в город по как правило по другим причинам не по тем причинам что здесь там маленькие ставки. Маленькие ставки, он где-нибудь в селе, маленькие ставки, там будут организовать бизнес. Поэтому это серьезная проблема, которая встала перед бюджетом города Желтые воды. Два раза проведена была встреча с предпринимателями города Желтые воды. Я понимаю чаяние предпринимателей и желание предпринимателей не хотят, чтобы их налогом загнали просто в условиях, когда они не могут платить заработную плату, не могут платить налоги. Потому что если он будет без безвыходной ситуации, то у предпринимателя есть простой выход, он просто закрывается. Он просто закрывается, этот предприниматель, и, пожалуйста, там оглашайте минимальной зарплаты хоть 10 тысяч гривен, а он не будет просто работать в такие условия, ему просто невыгодно работать. У нас же предприниматели, не все же хотят быть предпринимателями, все хотят открывать предпринимателями, давать указания. А в конце концов, в паровоз ведет предприниматель. Это те люди, которые переплывают через речку, делают плод и забирают всех остальных. Так вот тех, кто переплыл через эту реку, это ассоциация с предпринимателями. Как правило, очень мало. Вот, поэтому их надо уважать. Но, к сожалению, вот у нас такая пока ситуация. Мы стараемся идти на встречу предпринимателям. Было уже две встречи. Вопрос, который они подняли, это платежи за недвижимость. Поскольку они серьезно... Ставка, допустим, не меняется. Ставка, предположим, 1% от чего? Раньше было от минимальной зарплаты и сейчас от минимальной зарплаты. Только сейчас минимальная зарплата 3200, а раньше была минимальная зарплата, скажем, 1600-1400. Вот в два раза увеличиваются платежи только за недвижимое имущество. То есть у них проблема. Поэтому мы сейчас стараемся пойти навстречу предпринимателей, учесть их просьбы и все-таки скорректировать ставки для того, чтобы они платили, по крайней мере, не те суммы, из-за которых они просто не смогут работать. Они просто будут закрываться. Потому что предприниматели в конце концов платят и в бюджет, и в конце концов они же дают работу тем людям, которые не делают плод, которые хотят на плоту переплыть. То есть они дают этим людям работу. Поэтому вот сейчас ведутся. Действительно, вот сегодня вторая встреча была с предпринимателями по поводу ставок на недвижимое имущество. Я думаю, что мы пойдем им навстречу. По 2016 по году информация у меня следующая была. Количество безработных у нас в городе возросло примерно на 800 человек за 2015 год, но количество предпринимателей возросло примерно на 400-500 человек. То есть это либо говорит о том, что безработные, которые зарегистрировались в центре занятости, оформили предпринимателями и получили единовразово ту сумму, которую им должны были за год выплачивать. То есть это эффективное собственное предпринимательство, которое не говорит о том, что люди действительно будут заниматься предпринимательством, а говорит о том, что люди хотят просто получить деньги. Или действительно это предприниматели у нас в городе реально работают. Вот такой анализ мы не проводили, потому что надо по каждому, кто зарегистрировался предпринимателем, задавать вопрос, работает он, не работает и так далее. И так далее. Вот. Единственное, то, что я говорил, то я и сейчас скажу, значит, идет работы у нас в городе Желтые воды по организации в городе бизнеса. Это юридические лица будут заниматься в городе бизнесом. Еще раз повторюсь, это не грязный бизнес, это чистый бизнес, но количество работающих там будет ну, не тысячу человек, это ну, 200 до 500 человек, это действительно так. Ну, в том числе вот у Игоря Анатольевича Затонацкого там предполагается создание новой линии. Ну, опять же, там 10-20 человек. Потому что вы должны понимать, что загрузить всех, чтобы они просто там тот передвигал бумажку, тот копал лопатой, для предпринимателя это неэффективно. Предприниматель исходит из эффективности своего бизнеса. То есть он у каждого работника спрашивает: а что ты меня будешь делать? То есть он четко, как у Форда, занимает свою нишу в производственном цикле. Просто из-за численности организовывать бизнес предприниматели не будут, вы должны понимать, то есть там идет оптимизация. Да, есть случаи, когда предприниматели устраивают своих родственников для пенсии, там, для стажа и так далее, но в конечном счете предприниматели интересно, чтобы каждый работник приносил ему бизнес, э, деньги зарабатывал. А чисто, чтобы сидело там 200 человек, которые никто ничего не делал, ну, для предпринимателя это неинтересно. Как правило, это было в те времена на государственных предприятиях. Куча народу, все чем-то занимаются, создают видимость, а в реальности никто ничем не занимается. Можно привести пример, когда сейчас один и тот же бизнес, который был в государственных руках и в частных руках, они приносят, скажем, примерно одинаковое количество дохода, при том, что количество работников там в 2, в 3, а то и в 10 раз меньше у частного бизнеса, чем было в государственном. То есть это говорит о том, об эффективности государственного менеджмента, как правило. Решение у 3200 принято достаточно неожиданно. Жители должны понять следующее, жители Украины, что, как правило, заработная плата минимальна, она повышалась поэтапно, причем, как правило, там на 100 гривен, на 200 гривен, на 50 гривен. Когда минимальная зарплата повышается в два раза, Называется это один из закон философии. Это количественные изменения переходят в качественные. При, при таком изменении количественных показателей по минимальной зарплате уже надо думать, как изменить качество. Вообще откуда искать такие деньги, потому что наш бюджет на 3200 не был рассчитан. Вы должны понимать. И пока где брать эти деньги реально нет. При том, что есть ограничения, запрещено искать деньги за счет сокращения. То есть такие рамки денег нет. Зарплата минимально возрастает два раза, сокращать запрещено. Вопрос, где... Ну вот я говорю, частный бизнес идет по пути закрытия. То есть это же не просто так. Это же не просто так он закрывается, нет хорошей жизни. То есть закрывается так, что когда принимаются такие решения, надо думать немножко о последствиях. То есть прочитывается сама система. Поэтому на сегодняшний день ответить, откуда будут взяты деньги для образования дополнительно, это дополнительно к тем, что они получают. Они получают порядка 40 миллионов сейчас. Медицина с нашего бюджета в прошлом году получила 13 с лишним миллионов. В этом году запланировано 14 миллионов медицина. А свита запланирована примерно там до 40 миллионов. Там 14, это, ну, плюс там еще это 60 миллионов. У нас бюджет весь 100 миллионов. То есть у нас денег, вы уже знаете, там на пределе, куда, откуда брать еще 10 миллионов, это вопрос. Потому что предприниматели, которые зайдут в город и принесут доходную часть города 10 миллионов, пока таких нет. То есть с точки зрения уравновешивания затрат и доходов, пока у меня нету на весах доходной части этой. Пока это вопрос. Я сейчас не буду здесь дискутировать и строить модели, в том числе математические, каким образом выходить из этой ситуации. Давайте так, еще раз говорю, это мы вот будем думать, как это делать, даже как по СМСЧ. Вот государство не помогало, СМСЧ дополнительно ничего не давало, ничего не давало. Потом в декабре, в конце концов, 2,9 миллионов, благодаря Олегу Юрьевичу Крышину, благодаря моим потугам, благодаря потугам руководителя СМСЧ Нелли Михайловны Тарасевой, 2,9 миллионов дали. Неожиданно, спасибо, подарок. Так как будет в этом году, конечно же, будет предприниматься действие для поиска дополнительного источника из государственного бюджета. Потому что, еще раз повторюсь, кто не понимает, когда говорят, что городской голова там не лечится в больницах, а лечится в частных клиниках, ну, давайте так, я вообще нигде не лечусь, потому что у меня нет необходимости лечиться. Это во-первых. С точки зрения серьезных операций, мне известно, что серьезные операции там действительно делают не в, не в желтых водах, потому что нет такой базы. Все остальное, естественно, первичная медицинская помощь — это желтые воды. Это понятно. Только имейте в виду, что СМСЧ называется ДЗ, ДЗ, Державный заклад, Державный заклад. С 30 марта прошлого года принято решение о переводе этого заклада в коммунальный, в нашу, в полное обеспечение. Но этого пока нету, пока не оформлены документы. Влияние на эту ДЗ. Какое там, изменить структуру, проверить, как там э, работают раб? Мы не имеем права, потому что органом управления этого ДЗ является Министерство охраны здоровья. Контракт был зави подписан с Министерством охраны здоровья. Устав был заверен в Министерстве охраны здоровья. Мы никакого отношения... Дайте, вы обязаны давать деньги. Письма они пишут, мы можем давать деньги, мы даем денег, сколько можем. Но 14 миллионов по сравнению с прошлым годом, 4, 7, позапрошлым, 4,7. В прошлом году местный бюджет дал 13, почувствуйте разницу. В три раза мы дали больше, чем в 2015 году. В этом году 14 миллионов. Но бюджет наш, к сожалению, не государственный бюджет. У нас таких возможностей нету амортизировать такие, аккумулировать такие средства для такого учреждения. Поэтому есть вопросы, где эти деньги брать, он стоит на, на сегодняшний день, он открытый, этот вопрос действительно.